Паважаныя жыхары вёскі Перадолы. У першых словах прывітання пажадаць мы вам хацелі, каб ад нашага спаткання трошкі вы памаладзелі, каб не ведалі вы злосці і заўсёды ў весялосці запрашалі нас у госці, каб ад музыкі чароўнай стаў настрой у вас цудоўны. Незвычайна складваецца лёс вашай вёсачкі. Не так даўно яна гаманіла дзіцячымі галасамі, спевамі моладзі, славілася таленавітымі людзьмі. Быў тут свой клуб, бібліятэка, дзіцячы садок. Як успамінаюць старажылы, весела было жыць, хоць і працавалі цяжка. Бяжыць час, усё змяняецца, і парой не ў лепшы бок. Нязменнай каштоўнасцю застаюцца людзі. Сціплыя, працавітыя, жыццелюбівыя. Песня шчыра атуляе, асалоду для сэрца дае. Маналіт вас сягоння вітае і для вас свае песні пяе. Нам прыемны сустрэчы з сябрамі, мы заходзім у кожны ваш дом. І хай песня заўжды будзе з вамі, сагравае гаючым цяплом. Услаўляць вашу вёсачку будзем, беларускі напеў берагчы. Маналіт вам, добрыя людзі, дорыць спеў і часцінку душы. Усіх вас сёння вітае хор Народнага клуба «Маналіт», Глыбоцкага гарадскога дома культуры, кіраўнік Тамара Калантай. На весенней заре, воздух свежий и синий, постаревший отец, седину шевеля, говорил у крыльца, с тихим говором сыну, провожая его в первый раз на поля. Запомни, сынок, золотые слова, крепчему голова, крепчему голова. Сын пошел по шагам, по отцовскому следу, но война началась, бой огня и свинца, но и в этой войне добывая побед. Запомни, сынок, золотые слова, крепчему голова, крепчему голова. Но случилась беда на земле незнакомой, был он ранен в бою, по холодной зиме свой солдатский боёк, и видал он написал ты рукой на письме. Ты запомни, сынок, золотые слова, крепчему голова, крепчему голова. На весенней заре, воздух свежий и синий, на стороне полевой, мотора вышел, говорил у крыльца, сын погибшего сына, говорил не спеша своему малышу. Ты запомни, сынок, золотые слова, крепчему голова, крепчему голова. Ты запомни, сынок, крепчему голова, крепчему голова. Валентина Николаевна Пальченко. Жители деревни Передолы, гости, я вижу, много тут есть. Мне очень приятно присутствовать сегодня на вашем празднике. У нас в Глубоковском районе 398 сельских населенных пунктов, и одна из них ваша деревня. К сожалению, время неумолимо. И у вас уже на сегодняшний день осталось только 103 человека, постоянно проживающих в вашей деревне. Это 46 мужчин и 57 женского пола. К сожалению,
детей тоже уже осталось у нас только в вашей деревне 11 человек. Но это маленькие дети школьного возраста до 16 лет. Ну, все исходит, все то хорошее, которое в вашей деревне сегодня. Ну, и я надеюсь, что вы еще долго будете, как говорят, зажигать в вашей деревне. Ну, и большое спасибо организаторам праздника, артистам, старейшине, конечно, он тут немаловажную роль у вас играет. Ну, и мы, что смогли, скромненькие какие-то подарки колхоз вам сегодня тоже купил. К сожалению, Нины Ивановны что-то нету, профсоюз. Ну, ничего, я думаю, справимся без вас. Так что еще раз вас с праздником, здоровья, благополучия. Ну и, конечно, что ваша деревня... Сыграл ваш старейшина вёски Дроздович Валерий Геннадьевич. Вот зараз мы его сюда запросим. И он так само повиншує вас со святом. Коли ласка. Благодарю вас, что вы пришли на наше свято. И хочу также сказать большую благодарность председателю совета, который помог в этом празднике, и нашим артистам. Ну, что бы хотелось? Конечно, хотелось, чтобы деревня наша росла и процветала, но есть такое в нашей жизни, что, скорее всего, будет увядание. Если взять, например, 1939 год, в нашей деревне находилось всего лишь 12 дворов. Это была не деревня фактически, а так хуторная система. И потом, вот после войны, когда был образован колхоз, в основном было переселение с хуторов, и началось процветание данной деревни. И если бы, вот, наверное, до сих пор, если бы не был здесь центр колхоза, вот, то, возможно, бы и здесь теплилась жизнь. А так вот бывает тоже по другим деревням, и здесь мы видим, что, короче, плачевное состояние. Но все равно мы из этих мест, поэтому мы должны жить, крепиться и промножать нашу деревню. В 1944 году. Маргулевич Леонид Нечипорович загинув під Варшавою у 1944 году. Марцинкевич Иван Максимович загинув у Усходней Пруссии в 1945 году. Пустынников Тимофей Усеевич загинув у 1942 году. Фомич Иван Савельевич пропал без весток в 1945 году. И, напевно, его брат Фомич Владимир Савельевич загинул у Латвии Дегтярова Александра Яковлевича. Похован Александр тут, на Радиме. У его гонор названа вулица у вашей вёсцы. Памятать об этих людях треба, бо покуль память живая, живые и мы. Давайте ушануем память наших знакомитых земляков хвилиной молчания и вставания. И песню поет, совсем молодой запевала. И слушает молча полковник седой, как старая песня летит над водой. О девушке милой, о девушке той, что выходила на берег рукой. Верно, она ему посылала приветы. И ходную форму одела война, веселую девушку эту. Юнацтво этих людей, опаленное войною. Владимиру Ивановичу исполнилось 17 год, коли немцы спалили хату. У хаце сгорел яго бацька. Не забывай стежку до родного дома. Бережи своих батьков, поважай одновязковцей. Памятай, я бы не склав все твой лёс, якую б адукацию ты не атрымала, дзе б ты не жила и працавала, самое галоўнае быть добрым человеком. Живи так, как бацьки и мы ганарыліся тобой. Старожилы вёски Перадолы, 4 вересня 2011 года. Это наказ упакованы навечно, и вырасте наша Ксюшенька, и будзе и на это глядеть и памятать усіх вас. А вы ей уручаете, коли ласка. Были трудности, можно сказать, прямо. Как я был председателем сельсовета, заставлял писать заявы
копы и шли в колгас. Трудно мне было тоже создавать его. Не от меня это зависело. За меня требовала партия, а я в том числе член партии старый. И вынужден был вас уговаривать, упрашивать и запугивать, надо прямо сказать, чтобы вы писали заявление и в колхоз. Правда, трудно было в то время жить. За палочки работали, сказать, 200 грамм хлеба герсы якой получали. Такое было время. Вот. Теперь Шипшина, Шипшина, расскажи ты мне, Шипшина, чему ж ты растешь, лятина, шаровна моя. Марцинкевич Александра Павловна, Пустынникова Нина Финагеевна, Ивашонок Анна Владимировна, Горовая Альжбета Макаровна, Рудак Любовь Ефимовна и Куриленок Мария Миколаевна. Что, только две пришли? Ай, какие партизаны, ховаются. Здравствуйте, ходите, ходите. Вот. Може, я ще хто оставався, ні? Все своє життя вони добросумленно працювали у господарстві, справлялися поспіхово у своїх господарках, годували діток. І не глядячи на всі тяжкості, не стратили любові і душевної теплині. Великое вам дякую, девчонки. Какой же долго-долго оставались молодыми, прихожими, как были здоровыми. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен. Ранку чарку наливай, за здоровье шарочку, на закуску скворочку, а горох солененький, будешь ты здоровенький. За здоровье шарочку, на закуску скворочку, а горох солененький, будешь ты здоровенький. Не пей ты горькие пилюли, не ходи до докторов, настой столетний купячу, и каждый день будешь здоров. За здоровье чарочку, на закуску скворочку, огурок солененький, будешь ты здоровенький. Здоровье чарочку, на закуску скворочку, огурок солененький, будешь ты здоровенький. Пока простуда не одолел и колотун тебе не бил, выпей житневки с крепким чаем, потеть ложися не один. За здоровье шарочку. Ну, я думаю, мы главе семьи вручим такого большого семейства небольшой сувенир. И думаю, что и дети, и внуки будут собираться за столом, накрытым за этим льняным обрусом. Дякую вам, великое. Мы желаем вам счастья, здоровья, добробыта, Маленькая деревенька за горой, мы с тобой туда поедем, милый мой. Никогда не будем ссориться с тобой, потому что все печали за горой. Эй, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, век согласия да в любви. Я перины до подушки
близко не пущу. Ты меня за все прости, и я прощу. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, век согласия да в любви. Пролетают наши годики, года, только это все не горе, не беда. Будем мы с тобою рядышком вдвоем, и на этом белом свете, и на том. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, век согласия да в любви. В золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, век согласия да в любви. Пополам обиды, пополам печали, век согласия да в любви. Спасибо. Молодой казак, атамана просит. Молодой казак, атамана просит. Отпусти же, атаман, отпусти отсюда. Нас замучилась, милая Маруся. Знать намучилась, нас соскучилась, милая Маруся. Да, ближе. Вспомним молодость, и вспомним ту песню, яку ми вельми любили і співали завсюди. Старый клен стучит в стекло, приглашая нас с друзьями на прогулку. Отчего так хорошо? От того, что ты идешь по переулку. Особой благодарностью хотела бы отметить эту Аллу Викторовну Юргель, которая заранее приехала, чтобы почти что каждый день, в каждый дом зашла, что расспросила обо всех, чтобы про каждого сказать вот сегодня хорошие слова. Вот. Большое спасибо вам и пожелаем творческих успехов и дальше, чтобы в отдаленных вёсках, в деревнях тоже приносили радость. Напевно, упершиню у житті я бачу ось так усіх вас разом. І не тільки бачу, але бачу, саме головне, на ваших тварах такі добрі усмішки. Ви такі пригожі сьогодні. Дякую за це вам, поважанные. Дякую вам, Алла Викторовна. И, дорогие земляки, хочу сказать вам, что, як бы ни было тяжко, заставайтесь такими, які ви есть. Добрими, чулими и пригожими, головне, пригожими серцями вашими и душой.
І зараз я хочу вам прочитати вірш, який так і називається «Якие пригожие люди». Якие пригожие люди мне руки свои подают. Якие пригожие люди насустрач мне усюди встають. Якие пригожие люди, і юные, і сівізно, якие пригожие люди ідуть у дорогу со мной. Ті з працею тяжкой познаться, устануть без слова яны, ті треба на подвиг узняться, заўсёды готовы яны. І ў шчасці, і ў радасці побач, і ў дружбе, і ў справе любой, і ў дні, калі стрэнеш жалобу, падзеліць пароўну з табой. Няўжо ёсць хто-небудзь на свеце, хто можа ім гора жадаць, крывавай бядзе, ліхалеццю прыгожае сэрца аддаць? Не, гэтага веру не будзе, не ўстануць знішчальна гады. Такія прыгожыя людзі павінны мець шчасце заўжды. Такія прыгожыя людзі павінны пад сонцам парыць. Такія прыгожыя людзі народжаны вечнасць тварыць. Стаю сярод іх і славу пяю, і сэрца аддам за права жыць з імі, за права служыць гэтым светлым людзям. Я веру, свет быў наш і будзе, і жыць будуць, як і жылі такія прыгожыя людзі на гэтай чароўнай зямлі. Ходил по свету, колесил я много лет, а счастье так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже, в общем, нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, я не шар земной крутил, что было сил. Да только в сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на виду. Живет, живет в этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. В этом доме Галина, а я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, и от тебя все ждал письма, а вдруг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила в слова. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног. Но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог. Не померкнет сияние в глазах, коль в душе не иссякла любовь. Позабудь навсегда о слезах, в сердце счастье поселится вновь. Понапрасну мы тратим себя, обжигаемся в жизни не раз, но забудем о прошлом, любя, и придет снова радости час. Так будем жить, друг другу радость и любовь дарить, и обо всем открыто говорить. А значит, будем жить, так будем жить. Попросим солнце ярче всем светить, попросим ангелов судьбу хранить. А значит, будем жить и любить.
тепло. И черстветь уж никак нам нельзя, даже если совсем тяжело. Ведь любовь самых близких людей невозможно продать и купить. Пусть отмерят побольше нам дней, чтоб тепло близким людям дарить. Так будем жить, друг другу радость и любовь дарить, и обо всем открыто говорить. А значит, будем жить. Так будем жить. Попросим солнце ярче всем светить, попросим ангелов судьбу хранить. А значит, будем жить. Будем жить. Будем жить. Будем жить. Будем жить. Адкрытая. Лідія Фамінічна добре ведає кожного жихара вёсачкі. Сегодня я хочу сказать великий дякуй этой милой, щирой и доброй жанчине, библиотекару Пирадольской сельской библиотеки. Все однажды кончается, как случай. Не печалься, красавица, все обман, все обман. Бабье лето растаяло журавлиной строкой. Было счастье нечаянным, как костер на берегу. А было первый снег и тонкий лед. Что сгорело, то остыло, что болело, заживет. Все уже когда-то было, первый снег и тонкий лед. Что сгорело, то остыло, что болело, заживет. Две дороги обещаны на ладони судьбой, но мужчине и женщине им не выбрать одной. Пусть сегодня не верится, горек осени мед, но душа отогреется, все прошло, все пройдет. Все уже когда-то было, первый снег и тонкий лед. Что сгорело, то остыло, что болело, заживет. Все уже когда-то было, первый снег и тонкий лед. Что сгорело, то остыло, что болело, заживет. Все однажды кончается, как случайный роман. Не печалься, красавица, все обман, все обман. Бабье лето растаяло журавлиной строкой. Было счастье нечаянным, как костер над рекой. Все уже когда-то было, первый снег и тонкий лед. Что сгорело, то остыло, что болело, заживет. Все уже когда-то было, первый снег и тонкий лед. Что сгорело, то остыло, заживет. Что сгорело, то остыло, что болело, заживет. Спасибо, с праздником вас. Абяздоленым людям. Заўсёды прыйдзе на дапамогу. За гэта любяць і паважаюць яе ў вёсцы. Прыйшла яна да нас на свята. Ці ёсць Ірына Рыгоровна? Во, сын ёсць. Невестка. Не пришла Рыгоровна сама, так? Ну, мы передайте, коли ёсць сын. Скажите, что мы говорили про ей добрые словы. И жадаем мы ей, каб ніколі не згас агеньчик ейной теплыни, добрыни, здоровья ей, миру и спокою. Нехай живе долго и радуется життю. Потому что, кажут, добрые люди, якія никому не зайздросят, живут намного даўжэй. И в подарунок, ну, мы хотели ей подарить, вось подарочек передадут, а мы дарим песню.
За рекою туманы, за холодным туманом где-то солнце встает, только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет, только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Разлетаются дети, это часто бывает, то на юг, то на запад, много дел да забот. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Будет вечно работа, будут вечно проблемы, и дежурные фразы, и пустые слова. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Только ты, моя мама, живи. Спасибо.